Комиссия подводит черту, закрывает клуб. В клубе на сцене уже установлены у нас кабины, будет стол, прозрачная урна, все будет там. Наглядачи у нас сегодня уже поступило заявление. Будут э, Дмитрия Ивановича э, претенденты. Пожалуйста, ваши дороги. как вы будете, вы можете использовать это ваше право, можете не использовать. Вот такая будет процедура. На следующий день должен порт комитет. Я как председатель должен это исполнить. Мы должны представить на обозрение всему коллективу Академии. Во-первых, на сайт Академии, второе, одно и второе наша достойная информация будет оприлюднено. Протоколы заседания комиссии. И рейтинг каждого уже будет известен. Ко мне, как председателю, присутствующих вопрос есть? Будет общее собрание. Нет, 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 нет. нет никакого общего собрания. Значит, идет рабочий день, я попросил под контролем заведующих кафедрами сделать так, да, график построить, чтобы не сорвать занятия, ни в коем случае. Прошел человек, у кого первой пары нет, пожалуйста, к девяти проголосовал, вернулся и проводил другую пару. И так дальше до конца рабочего дня. Еще вопросы? Александр Васильевич, результаты будут только на следующий день? Результаты будут в этот же день в этот день. Но ну, я говорю о прелюде. Если закончится в 3 часа, но ну, пока вся процедура, как я не знаю. Дай Бог, чтобы оно пошло гладко, нормально, без сбоев. Э, возможно, мы и в этот день успеем уже вывесить протокол. Если нет, утром в 9 часов я, как председатель оргкомитета обязан все это представить на ваше разведение. Еще вопросы? Нет вопросов? Понятно. Тогда с вашего разрешения я предоставляю слово, пожалуйста, Дмитрий Ивановичу. Информация, так как каждый, никто здесь не устанавливает какой-то особой там схемы изложения, значит, как вы там считаете необходимым для себя программы, которые вы должны здесь, а потом ответьте на вопросы, которые будут заданы. Александр, еще можно вопрос. Да. Я тут двое ребят, они вчера все фотографировали, вообще кто они? уже есть Интересно, это не наши? Шановна панова, по перше представьтесь, кто вы? Добре, я мене звати Лени Карман Вікторович. Я є представником спілки журналістів України. Ми проводимо е, журналістський нагляд всього того, що тут просходить, для того, щоб опублікувати, е, зробити статтю. Який саме журнал буде публікувати? На даний час я сказати не можу, бо їх вісім. Хто буде або сільський вісник, або деякі ще? Якщо нам з Олександром Михайловичам вдасться цей матеріал передати до АТ на Ботебе, якісь обласні телерадіокампанії, То ми зробимо з цього репортаж, поки ми збираємо інформацію фото та відео. Це якщо кому-то цікаво. Я думаю, я думаю, що зесть у нас якихось то тайм, яких-то ніхто тут не питається. Звісно, я все вам представлю, бо мы. По-перше, кто вы? еврейский вопрос, кто? Я вас спрашиваю, если у вас представьте. Уважаемые, я вам представился. Я из общественной организации, которая занимается спилкой журналистов, сбором информации. Не аккредитацию у вас получать не нужно. Если вам нужны другие документы, я вам покажу другие документы.

В сумке документы есть, предоставьте. Вы как раз представитесь, кто вы, к вам вопросов тоже не будет. Да, я очень я спокойно раз. реагирую. Давайте, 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 мне давайте. под эти выборы аккредитацию получать не нужно. Я вам сразу говорю всем, кто здесь находится, с юридической точки зрения. Если у кого какие-то вопросы ко мне будут, я здесь останусь, вам раздам визиточки, всем все покажу и покажу аккредитацию. Что мы здесь делаем и для чего мы здесь находимся? Ну это нет, хорошо. Нет. Если у кого-то есть какие-то вопросы, культуры. я на все вопросы вам отвечу. Да, меня. Элементы культуры должны присутствовать. Элементы нет. культуры ⁇ это тихо нет. подойти и спросить, извините, ребята, кто вы? Либо выйдите, нет, пожалуйста, нет. и представьтесь. Они кричать с места, кто вы такие, покажите документы. Нет, потому нет. что такую же культуру... Как минимум, вы только что объявили, что у каждого кандидата должны быть наблюдатели. Мы не являемся наблюдателями этих кандидатов, но мы наблюдатели за этими выборами. Почитайте законы о прессе. Предоставьте. Александр Михайлович, не, и вторую. Это редакционная. Кто я такой и что я такой? Можно? Извините, я с уважением отношусь к прессе. Но если явился какой-то неизвестный человек и требует, требует, чтобы я тихо спросил у вас, кто вы такой... Ну, извините, здесь коллектив... Вот, Александр Михайлович, вам предоставят документы. Все Почему у вас это? Значит, мы вправе как коллектив задать вопрос и вынести окончательный вердикт. Мы можем попросить ребят, пусть они покутают на улице, пока мы поработаем. Так? Если вы это сделаете, мы будем обжаловать результаты ваших выборов, я вам сразу говорю. Потому что выборы ректора... Это мероприятие открытое, оно не может быть закрытым априори. И мы, как пресса, не должны ни у кого не спрашивать разрешения освещать это мероприятие. Вы знаете закон... Я отвечаю так, как мне задали. Я отвечаю так, как вы мне задали. Я прекрасно понимаю. Всем, кому интересно, попереписывайте данные. Давайте так, тогда продолжаем так, как я предложил, да? Слушаем наших претендентов, вопросы, а дальше, пожалуйста. Я думаю, э, неуместно какие-то э, обсуждения. Ну, если вопросы какие-то будут такие связанные, тоже давайте пора. По Говорите, Дмитрий Иванович, пожалуйста, вам слово.